В маленькой заснеженной деревне Петровка жила девушка по имени Аня. У нее были глаза, чистые, как зимний снег, и сердце, полное мечтаний. Каждое утро она шла к реке и записывала в свой маленький дневник. Больше чем мое сердце ждет того, кто поймет меня, без словаря. Однажды в деревню приехал странник, Михаил, солдат, уставший от войны. Его лицо было покрыто пылью дорог, но в глазах теплился свет, которого не могла потушить даже зима. Он увидел Аню у реки и, улыбнувшись, сказал: «Больше чем, даже снег кажется светлее рядом с тобой». С тех пор они начали встречаться, то на рынке, то в маленькой чайной у дороги. Их любовь была тихой, как падающий снег, но глубокой, как сама река. Но однажды Михаила снова призвали на фронт. Перед уходом он подарил Ане красную розу, знак надежды среди холода. «Больше чем, я вернусь, как весна возвращает жизнь снегам», — сказал он. Годы шли. Каждую зиму снег ложился на Петровку. А Аня все так же хранила высохшую розу, как живую память. И вот однажды, в солнечное утро, когда первый снег начал таять, по дороге в деревню шел уставший мужчина с розой в руке. Это был Михаил. Аня улыбнулась сквозь слезы и прошептала: